Я хотела вообще первое спросить. Вы что, даже музыкальную школу не заканчивали? Да бог с вами. Да я Вы не знаю, так где он находится. поете. Пела всегда. А билет до Москвы не купила, как Шаврина и Кадышева. Значит, это мое. Как наш папа всегда говорил, где родился, там и сгодился. Мы клеили из тетрадей афишу, Так, склеивали, писали концерт, так. состоится такого-то, Что? клеили Правильно. на забор. Для вас это такой большой смысл жизни, просто петь. Вышла замуж Похоже. и живем 37 лет, душа в душу. Разлюли малина я и не простила, напрочь разлюбила, а он опять пришел. Разлюли малина я и не простила, напрочь разлюбила, а он опять пришел.